Так, всем привет! Сегодня мы будем играть в такую игру, как Метель. Это вторая часть. Играем за Юджина. Так. Это Псевдоманьяк, вторая часть. Так, досочки. Тут доски проворачивать можно. Так, мини-бар. Так, что тут? Отмычка. Так, я уже тут чуть-чуть походил. Но ничего не нашел. Да. Это ворона, походу, взлетела. Но я вернусь после этого манечка. Так, вот я и вернулся. И пока что ничего не смог найти. Так, там я свет включил. Наверное, надо его выключить. Потому что, как я туда зайду. Так, я нашел ржавый нож. Теперь у меня есть большое превосходство над маньячелой. И над собакой. Ну иди сюда, собачка. Злая. Так. Тут, я думаю, заскринить, чтобы пароль узнать. Бо там пароль есть. Я хочу осветлить картинку. Или... Не, у меня, скорее всего, не выйдет. Или... Не. Это глупая идея. Ладно. Сейчас я буду продолжать. Так, я понял, что тут надо, короче, обрезать аптечку. Так, мы забираем ключ. Это ключ нет этой двери. Ну, заперта на ключ. А у меня в инвентаре ключ. И что? Ага. Вот эта дверь, значит, правильно. Хорошо, уже будем знать. Закрываемся. Ой, сложно. Сложно, очень сложно. Так, ну... Не, в смысле? Аптечка, нет! В смысле, я в текстурках? Я в текстурках. Смешно. Очень смешно. Так, в смысле, а что черный экран? Я хочу продолжить. Ну, реклама, ну какая реклама? Ладно, я вернусь, когда она закончится. Так, мы открываем. Так, шкафчики проверяем. В шкафчиках есть ключ-ручка. Так, хорошо, это уже прогресс. Так. И ничего там нет. Не, стоп, я вроде бы свет включал или... Не, вроде бы нет. Так, надеюсь, все будет хорошо. И сейчас я не попадусь. Так. Ну давай, маньяк, приходи уже. Так, хорошо. Ну что ты мне сделаешь? У мене був ржавий нож. Що? Я, короче, попался, и я на капкан наступил. То как тебя открыть? Ну что? Как? Просто как тебя открыть? Капкан. Все. Я успеваю. Нет, ну куда? Нет, зачем? У меня джойстик забагал. Ладно, сейчас вернусь. Так, этот маньяк ушел. Я опять попался в капкан. И разработчик сделал слишком сложно. Я, хочу попроще. Я продолжу в следующем видео. И надеюсь, допройду этого недоманьяка.